Добро пожаловать на канал Рецепты из тетради. Сегодня я предлагаю приготовить традиционную сербскую чорбу из зеленого горошка. Вернее, одну из вариаций этого домашнего супа, который все любят за простоту, яркий вкус и кремовую текстуру. Полный перечень ингредиентов, а также краткую инструкцию по приготовлению вы, как всегда, найдете в описании под видео. Итак, начнем. Ставим на огонь кастрюлю с толстым дном, чтобы тепло распределялось равномерно. В кастрюлю добавляем 20-30 граммов сливочного масла и даем ему полностью растопиться. Если вы предпочитаете постный вариант, вместо сливочного масла можно смело использовать растительное. Пока масло прогревается, берем примерно 100-150 граммов репчатого лука, который необходимо нарезать мелким кубиком. Нарезанный лук отправляем в разогретое масло и обжариваем его буквально 1-2 минуты, чтобы он только стал прозрачным и начал отдавать свой аромат, приобретая легкий золотистый оттенок. Пока лук обжаривается, берем около 100 граммов моркови, которую необходимо нарезать небольшим кубиком. Если вы хотите, чтобы суп получился не только вкусным, но и красивым, кубик моркови должен быть размером примерно с горошину. Нарезанную морковь отправляем к обжаренному луку, слегка перемешиваем и обжариваем буквально пару минут. Кстати, по желанию одновременно с морковью в суп можно добавить немного сельдерея или пастернака. Чтобы овощи точно приготовились, добавляем в кастрюлю 100-150 граммов бульона или воды, если вы готовите постный вариант. Накрываем кастрюлю крышкой и оставляем морковь с луком тушиться на среднем огне. 3-5 минут будет достаточно. За это время влага выпарится и впитается, а овощи станут мягкими и пропитаются маслом. Теперь наступило время главного героя нашего блюда – зеленого горошка, которого нам понадобится 400-500 граммов. Можно использовать как свежий, так и замороженный горошек, но только не консервированный. Добавляем горошек в кастрюлю, перемешиваем с овощами и прогреваем его на протяжении буквально пары минут. После чего вливаем в кастрюлю 600-700 мл бульона или воды, если вы готовите постный вариант. Доводим нашу чорбу до кипения, снова накрываем кастрюлю крышкой и варим суп на протяжении 5-10 минут. Этого времени вполне достаточно, чтобы горошек и морковь стали полностью готовыми, но при этом сохранили свой яркий цвет. А теперь небольшой секрет, который сделает нашу чорбу особенной. Небольшую часть горошка из супа, буквально 2-3 половника, перекладываем в отдельную емкость. К этому горошку добавляем 150 граммов плавленного сыра. Важно, чтобы это был сыр без добавок типа бекона или укропа. Если вы готовите постный вариант, то можно использовать традиционный загуститель, который используется для приготовления классической чорбы в виде пасты из муки, паприки и небольшого количества воды. С помощью погружного блендера измельчаем все это в однородную массу. Получается невероятно ароматная сырно-гороховая заправка, которая сделает текстуру супа очень нежной и бархатистой. Вливаем получившуюся заправку обратно в общую кастрюлю и тщательно перемешиваем. Теперь самое время добавить в суп соль по вкусу. Чтобы сбалансировать сладость горошка, нам понадобится 1 лимон. Сначала снимаем с него цедру с помощью мелкой терки, чтобы цедра получилась в виде мелкой стружки. Ее мы будем использовать немного позже. Затем выдавливаем из лимона сок, кислинка которого сделает вкус чорбы глубоким и освежающим. Из этого достаточно большого лимона у меня получилось выдавить почти 100 мл сока. Постепенно добавляем лимонный сок в кастрюлю, ориентируясь на свой вкус. Мне оказалось достаточно около 40 мл сока. Очень важно с кислотой не перестараться, поэтому лучше на данном этапе добавить немного меньше кислоты, чем вам хочется. И последний штрих – 15-20 граммов петрушки, которую нужно мелко порубить, а затем отправить в суп. Перемешиваем нашу чорбу в последний раз, накрываем крышкой и снимаем с огня. Теперь очень важный этап. Дайте чорбе постоять на столе 5-10 минут. Суп должен отдохнуть и настояться, чтобы все вкусы окончательно объединились. Ну а когда суп настоится, разливаем нашу гороховую чорбу по тарелкам. На бортик тарелки выкладываем ломтик лимона,
с помощью которого каждый сможет отрегулировать уровень кислоты по своему вкусу. Потом в каждую порцию добавляем немного золотистых сухариков и обязательно посыпаем порционный суп лимонной цедрой, которая сделает нашу чорбу невероятно ароматной. И все. Яркая, сытная и очень вкусная гороховая чорба готова. Забыла сказать, что загустить чорбу можно и с помощью еще одной традиционной смеси из желтков и сметаны. Но лично мне больше нравится современный вариант чорбы с загустителем в виде плавленного сыра. Не забывайте ставить лайки, если вам понравился этот рецепт. И, конечно же, подписывайтесь. У меня в тетрадке еще много вкусных и интересных рецептов, которыми я с радостью поделюсь. Мира всем нам, здоровья и чистого неба над головой. Берегите себя и своих близких. Приятного аппетита и до новых встреч!